하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 저희를 구속하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Мы благодарим Тебя, Боже, за спасение наше и за то, что Ты даровал нам надежду на Царствие Твое. 또한 교회 가운데 참여케 하시고 주님의 뜻을 따라 살아가도록 인도하여 주셔서 감사합니다. Также мы благодарны Тебе, Боже, за то, что Ты нас привел в Церковь Твою и дал возможность быть теми, кого Ты путеводишь. 주님 다시 만날 때까지 주님이 기뻐하시는 삶을 살아갈 수 있도록 말씀으로 인도하여 주시옵소서. Словом Своим, Боже, веди нас, чтобы мы до дня встречи с Тобою могли угождать Тебе всегда. 우리의 남은 삶으로 주님의 영광을 드러내게 하여 주시옵소서. Оставшейся своей жизнью, Боже, помоги нам прославлять Тебя. 죄와 시험에 들지 아니하도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Боже, чтобы мы не подпали ни под какие грехи и искушения. 특별히 뿌라저닉을 맞아서 이 세상 풍조에 요동치 않게 하여 주시옵소서. Особенно, Боже, в эти праздничные дни помоги нам, чтобы мы не поколебались душой своей, следуя за всеми мирскими людьми. 주일에 저희들 한자리에 모아주셔서 감사합니다. Мы благодарны Тебе, Боже, что в воскресный день Ты собрал нас вместе. 오늘도 저희에게 필요한 말씀을 알도록 도와주시옵소서. И сегодня, Боже, помоги нам познать слова Твои, необходимые для нас. 함께하지 못한 형제 자매들에게도 주님의 말씀을 생각나게 하여 주시옵소서. Также, Боже, посети наших братьев и сестер, которые по разным причинам не смогли прийти на это собрание. Помоги им вспомнить о Слове Твоем. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀을 공급해 주시옵소서. Также, Боже, пребывай вместе с церквами нашими, которые находятся в разных регионах нашей страны, и напитай их Словом Твоим. 오늘도 말씀과 교제를 통해서 새로운 마음과 새 힘을 얻도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение Свое излей, Боже, чтобы и сегодня через Слово Твое и общение мы обрели новую силу и обновленной душой могли жить всю неделю. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. 아멘. 예, 성경 누가복음 찾겠습니다. Откроем Слово Божие, благовествование от Луки, 누가복음 15장입니다. 15 глава, 85 страница. 15장 11절부터 24절까지입니다. С 11 стиха по 24 стихи. 누가복음 15장 11절부터 24절까지입니다. Благовествование от Луки, 15 глава, с 11 стиха по 24 стихи. 85 страница. 찾으셨으면 천천히 함께 읽어보겠습니다. Если все нашли, давайте не спеша в голос вместе прочитаем, читаем. Еще сказал, у некоторого человека было 2 сына, и сказал младший из них отцу: «Отче, дай мне следующую мне часть имения». И отец разделил им имение. По прошествиям немногих дней младший сын, собрав все, пошел в дальнюю сторону, и там расточил имение свое, живя распутно. Когда же он прожил все, настал великий голод в той стране, и он начал нуждаться. И пошел, пристал к одному из жителей страны той, а тот послал его на поля свои пасти свиней. И он рад был наполнить чрево свое рожками, которые ели свиньи, но никто не давал ему. Придя же в себя, сказал: «Сколько наемников у отца моего избыточествует хлебом, а я умираю от голода. Встану, пойду к отцу моему и скажу ему: Отче, я согрешил против неба и пред тобою, и уже недостоин называться сыном твоим. Прими меня в число наемников твоих». Встал и пошел к отцу своему, и когда он был еще далеко, увидел его отец его и сжалился, и, побежав, пал ему на шею и целовал его. Сын же сказал ему: «Отче, я согрешил против неба и пред тобою, и уже недостоин называться сыном твоим». А отец сказал рабам своим:
принесите лучшую одежду и оденьте его, и дайте перстень на руку его, и обувь на ноги, и приведите откормленного теленка, закалите, станем есть и веселиться. Ибо этот сын мой был мертв и ожил, пропадал и нашелся, и начали веселиться. 오늘 읽은 본문은 비교적 유명한 내용입니다. Сегодняшний наш контекст очень известный. 유명한 화가 렘브란트는 이 내용을 그림으로 그렸지요. Известный известный всемирно известный художник Рембрандт, он рисовал картину на этот сюжет. 에르미타슈에 이 그림이 있습니다. В Эрмитаже висит эта картина. 18세기에 렘브란트가 그렸는데 В XVIII веке нарисовал Рембрандт. 100년쯤 뒤에 이 에카테리나 여왕이 이 그림을 구입을 해서 그때부터 지금까지 그 러시아 에르미타시에 있는 겁니다. И 100 лет назад Екатерина II, она выкупила эту картину, и теперь эта картина висит у нас в музее Эрмитаж. 그래서 아마 러시아를 찾는 에르미타시를 찾는 관광객들의 큰 관심을 받는 작품이기도 합니다. И эта картина является картиной, которая вызывает интерес у многих туристов, которые посещают город Санкт-Петербург. 그래서 이 본문을 살펴볼 때에 그 그림도 함께 곁들여서 여러분이 볼 수 있다면 보고 감상해 볼 수 있다면 좋을 것 같습니다. И когда вы читаете этот контекст, хорошо было бы, если бы рядом была бы картина, и вы бы, глядя на эту картину, могли бы представить все. 보통 렘브란트는 그 거듭난 사람으로 알려져 있어요. Рембрандт известен всем как спасенный человек. 자, 하여튼 오늘은 렘브란트 얘기를 하고 싶은 게 아니고 Сегодня я не хочу рассказывать о Рембрандте. 우리가 읽었던 본문은 둘째 아들의 이야기입니다. 둘째 아들의 이야기. Сегодняшний наш контекст говорит о втором сыне. 이것은 부분적인 이야기이고 전체 본문은 아닙니다. И это, конечно, не все содержание, а это просто частичное, взятое содержание. 왜냐하면 우리가 읽지 않은 25절부터 32절까지는 Потому что то, что мы не прочитали, начиная с 25 стиха по 32 стихи, 지금 이 이야기는 11절부터 32절까지거든요. потому что рассказ об этом сыне как раз вмещается, начиная с 11 стиха по 32. 그런데 우리는 24절까지만 읽었어요. Но мы же прочитали только до 24 그래서 стиха. 이 본문의 부분적인 얘기를 오늘 드리는 겁니다. И поэтому мы будем рассматривать только часть рассказа. 왜냐하면 우리가 읽지 않은 부분에는 Потому что то, что мы не прочитали, 큰 아들의 이야기가 있고 там говорится о старшем сыне 그리고 또 아버지의 이야기가 있기 때문입니다. и говорится об отце. 그래서 이 전체를 다 읽었을 때 비로소 이 본문이 무엇을 말하는가를 알 수가 있는 거예요. Когда мы в целом весь рассказ прочитали бы, тогда мы поняли бы, о чем говорится в этом рассказе. 그래서 오늘은 그 중에서 우리가 읽었던 둘째 아들에 관한 이야기만 살펴보려고 합니다. А сегодня мы хотим из всего рассказа только лишь рассмотреть о втором сыне. 그래서 다음 주에 А в следующее воскресенье 이제 32절까지 전체 본문을 가지고 다시 한번 제가 얘기를 드릴 겁니다. мы прочитаем до конца весь рассказ и еще раз коснемся сюжета этого. 그래서 오늘 설교는 다음 주일로 끝이 납니다. И поэтому сегодняшняя наша проповедь закончится в следующее воскресенье. 지금 본문을 통해서 이제 우리가 읽었던 본문은 둘째 아들에 대한 얘기죠. И сегодняшний наш контекст как раз говорит о втором сыне. 그래서 이 둘째 아들의 이야기 속에서 인생이 무엇인지 И через жизнь второго сына мы должны понять, что такое жизнь. 하나님께 대한 회개와 구원에 대해서 함께 생각해 보려고 합니다. И также мы поразмыслим о спасении, которое нам дарует Господь Бог, и о покаянии пред Ним. 자, 여기 둘째 아들은 아버지의 재산을 들고 먼 나라로 가서 그 재산을 다 탕진해 버렸습니다. Второй сын взял наследство, которое выделил ему отец, и поехал в другой город, и там все растратил. 이 둘째 아들이 아버지에게 말합니다.
И второй сын, обращаясь к отцу, сказал, 12절에 보면은 아버지여 재산 중에서 내게 돌아올 분깃을 내게 주소서. в 12 стихе, «И сказал младший из них отцу, отче, дай мне следующую мне часть имения». 그리고 이 재산을 다 모아 가지고 먼 나라로 갔지요. И затем, собрав все, пошел в дальнюю сторону. 13절에 보면은 먼 나라로 가서 거기서 허랑방탕하여 그 재산을 허비하더니 다 없이 했다. В 13 стихе сказано, что, собрав все, пошел в дальнюю сторону, и там расточил имение свое, живя распутно. 자, 먼저 한번 생각해 봅시다. Давайте задумаемся. 둘째 아들이 먼 나라로 가져간 그 재물은 누구의 것입니까? Состояние, которое второй сын взял с собой в дальнюю дорогу, в дальнюю страну, чье это было состояние, имущество? 아들의 재산이 아니고 아버지의 재산이었던 거예요. Это не было принадлежащим сыну, а это было имуществом отца. 우리가 2주 전에 불의한 청지기의 비유 배웠죠. Мы 2 недели назад рассматривали о неразумном управителе. 불의한 재물로 친구를 사귀라. Он деньгами неправедными покупайте себе друзей. 왜 불의한 재물이라고 했습니까? Почему сказано неправедные? 청지기의 손에 있지만 주인의 것이기 때문입니다. Потому что хотя это было в руках этого управителя, но это не принадлежало ему. 마찬가지로 아들의 손에 있지만 이 돈은 아버지의 것이었던 И 거예요. точно так же в данном случае, хотя он в руки свои взял то, что отдал ему отец, но это не было его. 아버지의 것이기 때문에 아버지의 뜻에 합당하게 사용할 의무가 있어요. И так как это принадлежало отцу, то он должен был использовать так, как хотел бы отец, чтобы он использовал. 아들 손에 들린 재물이 아버지의 것인 것처럼 Точно так же, как имущество, которое взял себе второй сын, это принадлежало отцу, 우리가 살아가는 이 세계는 하나님의 것입니다. также и этот мир, в котором мы живем, принадлежит Богу. 시편 49편에 Псалом 49 세계와 거기 충만한 것이 다 내 것임이라. сказано, что весь мир и все, что наполняет его, мое. 레위기 25장에 보면 이스라엘 사람들에게 말씀하셨습니다. А в книга Левит, 29 стихе, народу израильскому Бог говорит, 토지는 다 내 것임이라. Он говорит, вся земля моя, 너희는 나그네요 우거하는 자일 뿐이다 그랬거든요. а вы путники на ней. 이 странники. 세상도 우리가 두 발을 딛고 서 있는 이 땅도 하나님의 것입니다. И этот мир, и земля, по которой мы ходим своими 2 ногами, это все Божие. 욥기 41장에 보면 Книга Иов в 41 главе, 온 천하에 있는 것이 다 내 것이라고 하나님은 말씀하셨습니다. Бог провозглашает, все, что есть в этом мире, это мое. 고린도전서 4장 7절 찾아보시죠. Откроем первое 본문 послание 잡아두시고. к Коринфянам. Закладку положите, пожалуйста, на нашем контексте. И откроем первое послание к Коринфянам, 4 глава, 4장 7절입니다. 7 стих, 206 страница. Первое послание к Коринфянам, 4 глава, 7 стих, 206 страница. Читаем. «Ибо кто отличает тебя? Что ты имеешь, чего бы не получил? А если получил, что хвалишься, как будто не получил?» 내게 있는 것 중에서 받지 아니한 것이 무엇이뇨? Что ты имеешь, чего не получил бы? 우리가 이 세상에 살면서 소유 관계를 정확하게 해야 됩니다. Мы, живя в этом мире, должны быть точны в имущественном принадлежности. 이 세상과 사람은 하나님께로부터 나와서 하나님께로 가는 겁니다. И этот мир, и все, что в этом мире, пришло от Бога и возвращается к Богу. 이것이 진실입니다. В этом истина. 그래서 원래 내 것은 존재하지 않아요, 이 И 세상에. поэтому в этом мире нет ничего, что принадлежало бы мне. 그런데 우리는 반대로 생각하는 거예요. Но мы думаем наоборот. 내가 가지고 있는 것은 전부 내 것이라고 생각을 해요. Все, что у меня есть, это мое. 여러분의 생명과 호흡은 어디에서 왔습니까? Ваша жизнь, ваше дыхание, откуда? 원래부터 여러분이 가지고 있던 게 아니에요. Это не то, что изначально вы имели. 내가 그것을 가지고 있을 어떤 권리가 있었던 게 아니다 그 말입니다. Это означает, что у нас не было никаких прав
иметь все это. 사람의 생명과 호흡에서 시작을 해가지고 И начиная от жизни и дыхания человека, 재능과 은사, и также наши способности, дары, таланты, 그리고 재물, и имущество, 그리고 시간, время, 이 모든 것들이 하나님께로부터 온 거예요. все это пришло от Бога. 내 것은 처음부터 아무것도 없었던 겁니다. Изначально не было ничего, что принадлежало бы мне. 우리가 이 땅에서 인생으로 살아가는 동안 Пока мы живем на этой земле, 다만 청지기로서 하나님의 것을 잠시 맡아서 사용하고 있을 뿐인 거예요. только лишь как управители, то, что Бог доверил нам, мы этим управляем. 그런데 이 아들이 착각하고 있습니다. Но сын младший, он ошибается. 이 아들의 생명은 아버지로부터 왔어요. Жизнь этого сына, она явилась от отца, 그가 началась от 입고 отца. 있는 옷까지도 모든 것이 아버지로부터 온 겁니다. И одежда, в которую был облечен, все это от отца было. 그런데 이 아들이 잘못 생각하고 있는 거예요. Но этот сын неправильно подумал. 잘못 생각했다 이게 무슨 말이에요? Что означает неправильно думал? 정신이 나갔다 그 말이에요. Это означает лишился разума, 미쳤다 그 말입니다. то есть сошел с ума. 제 것도 아닌데 Это не принадлежало ему. 미리 달라고 해요. 미리 А он 달라고. заранее просит, отдай мне, 마치 처음부터 자기 것이냐. как будто бы изначально все это было его. 그러니까 소유에 대해서 잘못 생각하고 있는 То 거예요. есть он имеет неправильное мнение о имущественном. 결국 먼 собственности. 나라로 이것들을 가지고 갔습니다. И в итоге он все это взял и пошел в дальние страны. 방탕하게 사용을 했어요. И распутно жил там. 다 써버린 겁니다. 다. Все истратил. 자, 먼 나라로 갔다. Пошел в дальнюю страну. 많은 사람들이 이 본문을 보면서 구원받은 사람들은 대개 자기가 원래 둘째 아들이었는데 아버지께로 돌아왔다. 보통 이렇게 생각합니다. 보통. Обычно многие люди, те, кто получил спасение, глядя на этот текст, они думают, я как раз и был таким сыном блудным, который вернулся к отцу. 자, 그런데 이 아들이 먼 나라로 간 것처럼 Точно так же, как этот сын ушел в дальнюю страну, 아담이 범죄한 이후에 после того, как Адам согрешил, 사람들은 하나님께로부터 멀리 떠나갔습니다. люди отдалились от Бога. 그래서 본성적으로 하나님을 가까이 하려고 하지 않아요. И поэтому они уже по сути своей не желают приблизиться к Богу. 성경을 통해서 하나님이 누구신지 함께 살펴봅시다. Если мы приглашаем их, пойдемте, и через Библию мы посмотрим, узнаем о Боге. 기쁜 마음으로 승낙하는 사람이 동의하는 사람이 거의 없어요. Почти не находим таких людей, которые бы с радостью согласились бы. 왜 그럴까요? Почему? 하나님께로부터 멀리 떠나 있기 때문에 그런 거예요. Потому что они далеки от Бога. 그래서 사람은 태어나면서부터 하나님께로부터 멀리 떠나 있는 존재예요. И поэтому человек уже от рождения отдалившийся от Бога. 우리가 두 발을 딛고 살아가는 이 세상 자체가 사실은 먼 나라입니다. И этот мир, в котором мы живем и ходим своими двумя ногами, это и есть тот мир, который далеко-далеко отстоит от Бога. 우리는 이 세상의 나그네잖아요. А мы в этом мире путники. 이 세상과 정욕도 지나가는 것이라고 И 말씀하셨습니다. сказано, что этот мир пройдет и похоть его. 그래서 우리가 사는 이 세상이 사실은 먼 나라인 거고 И на самом-то деле этот мир, в котором мы живем, и есть дальняя страна. 이 세상의 삶을 마치면 마침내 우리는 아버지의 집으로 돌아가도록 되어 있어요. И когда наша жизнь закончится в этом мире, тогда мы возвратимся в дом Отца. 이 세상 자체가 먼 나라라면 И если этот мир является дальней страной, 자, 우리는 어떻게 살아야 될까요? как же мы тогда должны жить? 자, 고린도전서 Откроем первое послание к Коринфянам. 우리가 이미 읽었잖아요. Мы уже прочитали, да, 7 стих 4 главы. 내게 있는 것 중에 받지 아니한 것이 무엇이뇨? Что ты имеешь, чего бы не получил? 그래서 세상 물건을 쓰는 자들은 И те, кто использует то, что есть в этом мире, 다 쓰지 못하는 자들과 같이 하라. поступайте так, как будто бы вы не используете. 우리가 가진 거 보세요. Посмотрите, чем мы обладаем. 우리가 죽을 때까지 다 쓸 수 있을까요? Вы думаете, что до дня смерти вы все это будете использовать? 너무나 많이 가지고 있어요. Слишком много у нас всего.
아무리 가난한 사람일지라도 너무 많이 가지고 있지 않아요? Даже самый бедный человек, не слишком ли многим он обладает? 근데 우리는 감사할 줄 모르고 지족할 줄 몰라요. 만족할 줄 Но 몰라요. мы, тем не менее, не умеем быть благодарными и не умеем быть довольствующими. 우리가 가지고 있는 이 세상의 모든 것들은 Все, что в этом мире есть и чем мы 우리 обладаем, 죽을 때까지 다 쓰지 못해요. мы не сможем потратить все это до дня смерти своей. 근데 중요한 것은 이 세상의 형적은 지나간다고 말씀하셨습니다. Но важность состоит в том, что все, что в этом мире, проходит. 지나가는 세상에서 나그네로 살아가고 있어요. И мы в этом мире, который пройдет, живем как путники. 더군다나 이 세상은 완전하지도 않습니다. И тем более, что этот мир не является совершенным. 어떻게 생각하세요? Как вы думаете? 이 세상이 많이 발전했습니다. Да, развитие, прогресс научный очень большой в этом мире. 과거에 비하면 매우 성숙한 사회, 발전된 사회인 건 틀림없습니다. И если мы сравним с древними временами, с прошлыми временами, то тогда кажется такой прогресс, да, успех. 근데 우리가 사는 이 세상이 완전한 세상이라면 Но если бы мир, в котором мы живем, был бы совершенным, 발전한다거나 진보라는 것이 무슨 필요가 있어요? то тогда для чего для совершенного мира нужно возрастание, совершенствование? 사람 사는 것이 점점 나아지고 편리해진다 그 말은 뭐예요? Что значит, что жизнь человеческая становится все более удобнее, комфортной? 완전하지 않다 그 말이에요. Это 완전하지 않다. означает, что еще несовершенно. 우리가 사는 이 세상은 완전한 세상이 아닙니다. Мир, в котором мы живем, не является совершенным миром. 요즘 세상에서 가장 많이 듣는 단어 중에 하나가 아마 업그레이드라는 말이고 업그레이드. И, наверное, слово, которое вы чаще всего слышите в этом мире в последние дни, это, наверное, слово upgrade. 스마트폰이나 컴퓨터를 사용하는 사람은 업그레이드라는 말이 무슨 말인 줄 아시죠? Те, кто использует смартфоны и компьютеры, они понимают, что это означает, да? 이 말이 무엇을 말하는 거예요? О чем говорит это слово? 우리가 만든 모든 것도 다 불완전한 것이다 그 말이에요. Это значит, все, что мы сделали, придумали, все это несовершенно. 우리는 이 세상에 살고 있습니다. Мы живем в этом мире. 근데 재미있는 말이 또 하나 있어요. Но 요즘 есть 시대에 еще одно современное слово. 비르투알나 레알노스지. Да, виртуальная реальность. 사람들이요 없는 세상을 하나 만들어놨어요. 또 하나 만들어놨어요. Люди создали для себя мир, которого нет. 없는 세상입니다. 그거 실제 존재하지 않는 세상이에요. Этот мир, который на самом деле не существует. 재밌는 것은 И интересное, 정말로 이 세상에 존재하는 사람들이 люди, которые на самом деле живут в этом мире, 존재하지 않는 그 가상 현실 속에 빠져서 산다는 거예요. они погрязли в этой виртуальности и живут. 이상하지 않습니까? Не странно ли? 그건 실제 삶이 아닌 거예요. Это не настоящая жизнь. 그건 사람들이 만들어 놓은 가상의 세계입니다. 가상의 Потому 세계. что этот мир, тот, который люди придумали, 이제는요 하나님께로부터 멀리 떠나 이 세상에 있을 뿐만 아니라 от того люди не только лишь отдалились от Бога и живут в этом мире, который далек от Бога. 사람들이 스스로 만들어낸 또 하나의 세상에 빠져들어가고 있다 그 말이에요. Они создали для себя еще один мир и туда вот погрязли. 이것은 먼 나라에서 더욱더 먼 나라에 불과하다는 걸 알아야 됩니다. И мы должны знать о том, что это подобно тому, что мы находимся в дальней стране и еще дальше отдаляемся. 먼 나라에 가서 이 둘째 아들이 잠시 즐거웠겠지요. И этот второй сын уехал в дальнюю страну, и там, наверное, короткое время ему было хорошо. 돈이 많았어요. Денег было много. 아버지의 간섭도 없어요. И отец не вмешивается в его жизнь. 아침에 일찍 일어나서 학교 가야 된다고 말하는 사람도 없고요. Нет никого, кто бы говорил бы ему, надо рано встать утром и идти в школу. 공부하라는 사람도 없고요. Нет никого, кто бы говорил бы, надо 직장 учиться. 생활에서 돈 벌어야 된다는 사람도 없고요. И нет никого, кто бы говорил бы, надо ходить на работу и 자기가 зарабатывать 먹여 살려야 деньги. 될 가족도 없어요. И нет семьи, которую бы он должен быть кормить. 어떤 책임도 가지고 있지 않는 То 거예요. есть никакой ответственности. 얼마나 행복한 인생이겠습니까? Какая счастливая жизнь. 자기 마음대로 생각대로 살 수 있는.
потому что он мог жить, как сам хотел. 자신은 как думал. 행복할지 몰라도 Может быть, ему было хорошо, 큰일 났습니다. но беда 먼 приключилась. 나라에 큰 흉년이 들었네요. 큰 흉년. Голод наступил в этой дальней стране. 큰 흉년이 들었다. Страшный голод. 이 세상에요. 크게 흉년이 들어있다는 거 아십니까? Вы знаете, что в этом мире именно такой голод и есть. 먹을 것이 없어서 흉년이 들었다는 얘기가 아니에요. Это не означает, что голод от того, что нет еды. 사람이 떡으로만 사는 것이 아닙니다. Не хлебом одним будет жить человек. 하나님 형상대로 지음받은 사람의 영혼은 하나님의 말씀을 양식으로 살아가도록 지음을 받았단 말이에요. Потому что душа человеческая, которая является подобием Божьим, она создана именно для того, чтобы питаться Словом Божьим. 그런데 흉년이 들었다 그 말이 무슨 말이겠어요? А что означает голод наступил? 사람들은 진리에 대해서 관심이 없고 알려고도 하지 У 않습니다. людей нет интереса к истине и даже нет желания узнать. 사람들은 하나님에 대해서 관심도 없고 알려고도 하지 И 않습니다. люди не интересуются Богом и не хотят даже. 사람들은 영원한 세상에 대해서 관심도 없고 알려고도 하지 않습니다. И люди также не интересуются вечным миром и не хотят даже ничего познавать. 이것보다 더 큰 불행한 흉년이 어디가 있겠냐 그 말이에요. Где же еще больше голод, чем это? 아들이 먼 나라로 갔을 때 Когда сын уехал в дальнюю страну, 아버지와 아버지의 말씀을 생각할 필요가 없었어요. ему не нужно было вспоминать об отце и о его словах. 물질적으로는 풍요했을지 몰라도 Может быть, материально он жил в достатке тогда, 영적으로는 흉년든 상태다 그 말이에요. а в духовном вопросе он был в голоде. 아들에게는 부모가 필요한 거예요. Потому что сыну необходимы родители. 부모는 자식의 훌륭한 안내자가 될 수 있습니다. Потому что родители могут быть самыми замечательными путеводителями. 인생에 대해서 훌륭하게 조언할 수 있는 사람이 없다는 건 불행한 거예요. И то, что нет никого, кто бы мог бы наставить в этом жизненном пути, это несчастье. 요즘 젊은 사람들은 자기 마음대로 사는 걸 좋아할지 몰라도 Возможно, молодежь современная, ей нравится жить, как ему 그게 заблагорассудится. 흉년 든 거라는 사실을 모르고 있는 거, 흉년 Но 든 거. они не знают, не понимают, что уже голод для них настал. 자기 인생에 대해서 무언가 알맞은 말을 해줄 수 있는 사람이 필요하거든요. Потому что необходим человек, который бы ему подсказал о жизненном пути, сказал бы то, что ему надо. 에덴 동산에서 아담 혼자 사는 세상이 아닌 겁니다. В Эдемском саду не было такого, чтобы Адам один там жил. 돕는 배필로 하와를 만드셨잖아요. Бог же создал Еву для того, чтобы она была помощницей ему. 사람들은 이 세상에서 함께 살도록 지음을 받은 거예요. Человек создан в этом мире для того, чтобы он жил в обществе, вместе. 그래서 부모가 필요하고 가정이 필요하고 Поэтому ему нужна семья, родители. 그리고 이 사회가 필요한 거예요. И общество нужно. 그런데 함께 사는 세상을 싫어해요. Но им не нравится этот мир, в котором надо вместе жить. 철저하게 개인주의, 극단적인 개인주의로 빠져들어가고 И 있습니다. поэтому этот мир все больше погрязает в эгоистический мир, личный, 근데 зацикленный на 그것이 왜 личности. 위험한 줄 아세요? Но вы знаете, почему это опасно? 멀리 가서 흉년이 들어버리면 Когда вы далеко отдалитесь и голод настанет, 흉년 든 사람은 무엇을 원하겠습니까? когда голод, человек, находящийся в голоде, чего он хочет? 먹을 거리를 원하거든요. 먹을 거리. Желает пищи. 그럼 뭘 먹을까요? И чем питаться? 배고픈 사람이 이것저것 안 가리죠. Голодный человек, конечно, если он очень проголодался, он не смотрит, не начинает разбираться, где 그게 что 몸에 есть. 좋은 건지 나쁜 건지 생각할 겨를도 없이 뭐든지 집어먹거든요. Он, не задумываясь над тем, полезно ли это для его тела или нет, ест все подряд. 병들거든요, 결국은. И в результате заболевает. 하나님을 멀리하면은요. Когда мы отдаляемся от Бога, 그 빈자리를 채우고자 하는 욕구가 커져간단 말이에요. тогда возрастает желание заполнить эту пустоту. 사람들은 먼 나라로 가서 그 빈 자리를 무엇으로 채우려고 합니까? И люди, отдалившись в дальние страны, чем хотят заполнить эту пустоту? 지식으로 채우려고 합니다. Знаниями, 물질로 채우려고 합니다. материальным благосостоянием 어떤 쾌락으로 채우려고 합니다. или же какими-то
удовольствиями, развлечениями для 어떤 себя. 권력으로 채우려고 합니다. Или же властью. 요즘 대부분의 사람들은 돈으로 채우려고 해요. 자신. А в современном мире большинство людей желают деньгами все это заполнить. 이게 흉년된 상태거든요. 흉년된 А это и 상태. есть состояние голода. 그런데 이 세상의 소유가 커지면 커질수록 И чем больше имущественной принадлежности в этом мире, 이 세상에 대한 갈증도 커져간다는 거 아시죠? вы знаете, что тем больше жажда появляется к этому миру. 돈을 조금 가지면은요. Когда мы немного денег приобретаем, 더 갖고 싶어요. хочется большим. 끄바르찌라 하나 생기면은요. А если одна квартира появляется, 하나만 더 있으면 좋겠다고 мы 생각해요. думаем, хорошо бы, если бы еще была бы комната. 하나는 내가 살고 В одной бы я жил в квартире, 하나는 세내 주고 살고 а вторую бы я бы сдавал. 그럼 일 안 해도 되죠? Тогда можно и не 두 работать. 개면 먹고 살만할 거예요. 그죠? Кажется, 2 квартиры, и я бы мог бы выжить. 근데 이걸로 만족할까요? Но будет ли довольствоваться этим? 계속해서 갈증이 커져가는 거예요. 갈증이 커져가. Желание все больше возрастает. 이 물을 먹는 자마다 다시 목마르려니와 Всякий пьющий воду сию возжаждет вновь. 이 세상이 주는 물입니다. 그런 것들이. И все это является водою, которую дает этот. 이 사람은 다시 목마르게 돼 있어요. И пьющий сию воду возжаждет 그런데 опять. 내가 주는 물을 먹는 자마다 영원히 목마르지 아니하리라. Но пьющий воду, которую я даю им, не возжаждет вовек. 주님께로부터 성령을 받는다면 Если мы от Господа получаем Духа Святого, 주님께로부터 구원의 은혜를 받는다면 если мы от Господа получаем благодать, 영원히 목마르지 않는다. то тогда вовек не возжаждет. 어떤 물질적인 소유에 의해서 크게 인생이 흔들리지 않는다 그 말이에요. А это означает, что наша душа не будет сильно колебаться из-за каких-то материальных ценностей. 우리는 먼 나라로 와서 크게 흉년이 들었던 거예요. Мы пришли в дальнюю страну, и большой голод наступил. 주님이 오실 때가 가까워지면 가까워질수록 Чем ближе день пришествия Господа, 이 흉년은 점점 커져갈 겁니다. этот голод все больше и больше будет. 그래서 엄청난 흉년이 온다고 성경에 예언이 돼 있어요. И в Библии есть пророчество о том, что настанет великий голод. 아모스 성경 8장 찾아봅시다. Откроем книгу пророка Амоса, 8 главу. 8장 11절입니다. Амос, 8 глава, 11 стих. 8장 11절에서 13절. 11 по 12 стихи. 895 страница. Книга пророка Амоса, 8 глава, с 11 по 12 стихи. 895 страница. Читаем. «Вот наступают дни, говорит Господь Бог, когда я пошлю на землю голод, не голод хлеба, не жажду воды, но жажду слышания слов Господних, и будут ходить от моря до моря, и скитаться от севера к востоку, ища слово Господня, и не найдут его». 때가 되면 하나님께서 기근을 땅에 보내십니다. Когда настанет время, Бог пошлет голод на землю. 근데 양식이 없어서 물이 없어서 갈증이 나는 게 아니에요. Но жажда не хлеба и воды, 여호와의 말씀을 듣지 못한 기갈이라. но жажду слышания слов Господних. 아무리 말씀을 구하려고 왕래하여도 얻지 못할 때가 온다 그 말이에요. То есть настанет время, когда даже пожелают найти Слово Божие, будут искать, но не смогут. 여러분 현재 우리 이 시대를 생각해 보세요. Подумайте о современном нашем мире. 잎사귀가 무성한 무화과 나무처럼 Подобно смоковнице, которая полна зеленых листьев. 외적으로 교회의 수는 점점 늘어만 가는 것 같아요. Внешне возрастает число, количество церквей. 하나님 믿는 사람이 점점 많아지는 것 같아요. И кажется, что увеличивается число верующих в Бога. 그런데 진리의 말씀을 들을 수가 없어요. Но невозможно услышать слово истины. 성경대로 말하는 그 말씀을 듣기가 참 어려워요. Очень сложно услышать именно те слова, которые говорит Библия. 외적으로는 팽창했는데 И внешне кажется все хорошо. 내적으로는 큰 흉년이 든 상태가 현대 기독교입니다. Современное христианство состоит в том, что внутренне голод ужасный там. 여호와의 말씀을 들을 수가 없는 거예요. Невозможно услышать Слово Божие. 그래서 우리는 이 먼 나라의 이 흉년된 상태 속에서 살아가고 있는 것이 맞습니다. И правда в том, что мы живем в дальней стране,
где наступил голод великий. 재산을 다 써버렸습니다. Он растратил все имущество свое. 흉년이 들었습니다. И настал голод в этой 그런데 стране. 아버지의 집이 아닙니다. Но это не дом отчий. 먼 나라 이국 땅에 있습니다. Он находится в дальней стране. 저가 비로소 궁핍한지라 본문은 이렇게 말합니다. И сказано, что я голодаю уже. 이제 배가 고프기 시작해요. То есть начинает он голодать. 자기의 현실이 어떻다는 것을 정확하게 바라보고 있습니다. Четко видит, каково его положение 굶주린 상태. в голоде. 그래, 자기의 필요가 무엇인지 알게 됐지요. Он понял, что ему нужно. 그 본문 뭐라고 합니까? И что говорит наш основной текст? 가서 그 나라 백성 중 하나에게 붙여서 살았다. Он пристал к одному из жителей страны той и стал жить у него. 15절에 보면은 그렇게 돼 있죠. В 본문. 15 стихе сказано, «И пошел, пристал к одному из жителей страны той». 자, 가서 그 나라 백성 중 하나에게 붙여 살았다. То есть он прилепился к одному из жителей той страны. 이제 정신 차렸을까요, 이 아들이? Как вы думаете, он пришел в себя, 자기 손으로 벌어서 먹으려고 하니까 так как он решил заработать денег и жить? 아직도 정신 못 차린 거예요. Нет, еще и не пришел в себя. 그 나라 백성 중 하나에게 붙여서 살았다. Он пристал к одному из жителей той страны и стал жить там. у него. 잘못된 방향을 선택한 거예요. 잘못된 방향. Выбор неправильный он сделал. 아버지께 가지 않고 Не вернулся к отцу. 지금도 자기 손으로 무엇인가를 할 수 있다고 생각하는 상태. И он до сих пор считает, что я своими руками чего-то могу добиться. 자기의 궁핍함을 자기 손으로 해결할 수 있다고 생각을 하는 겁니다. То есть он посчитал, что вопрос голода своего он может сам решить 가서 그 나라 самостоятельно. 백성 중 하나에 붙여 사는 사람이 교회 안에 얼마나 많은 줄 아세요? Вы знаете, сколько тех церквах, сколько тех, которые, прилепившись к одному из жителей страны той, живут 자기의 선행으로, своими добрыми делами, 자기의 공로로 своей праведностью, 영적인 만족을 찾으려고 한단 말이에요. желает найти удовлетворение своей душе. 성경의 경건한 바리새인과 서기관들의 문제가 뭐예요? А проблема фарисеев и книжников, о которых написано в Библии, в чем? 스스로 율법을 지켜서 하나님께로 가려고 하는 거잖아요. Они желали самостоятельно, выполнением закона, прийти к Богу. 방법이 잘못됐습니다. Способ был неверный. 잘못된 방향 속에 놓여 있다 그 말이에요. То есть они в неправильном направлении двигаются. 그런데 이 아들이 그렇게 하고 있는 거예요. И этот сын поступает точно так же. 그 나라 백성 중 하나에 붙여서 산다. Он прилепился к одному из жителей той страны и стал жить у него. 세상은 이 아들에게 돼지가 먹는 쥐염 열매조차 주질 않아요. А этот мир сыну младшему даже не дал рожков, которым питались свиньи. 우리가 사는 이 세상 어떻습니까? А этот мир, в котором мы живем, каков он? 나에게 돈이나 능력이 조금만 있으면 Если только у меня появляется немного денег и власть, 세상은 나를 알아주는 것 같지요. кажется, мир признает меня. 근데 내게 그런 것이 없다면, А если у меня нет этого всего, 돈도 없고 денег нет, 능력도 없다면 власти нет, 이 세상은 나를 어떻게 대할까요? тогда как ко мне будет относиться этот мир? 돼지의 먹을거리인 쥐염 열매 하나도 주지 않을 거다 그 말이에요. Он не даст даже рожков, которыми питаются свиньи. 쥐염 열매가 뭐예요? А что такое рожки? 사람이 먹는 게 아니에요. Это не то, чем питаются люди. 사소한 것, 하찮은 것 하나도 내게 주지 않을 거다 그 말이에요. То есть ничего полезного для меня, ничего хорошего не даст мне. 그래서 그 나라 백성 중 하나에 가서 붙여 사는데 돼지 먹을거리인 쥐염 열매조차도 못 얻어먹는 거예요. И хотя он пристал к одному из жителей той страны и стал жить, но ему даже не дают того, чем кормят свиней. 부잣집 아들이 이렇게 살아야 될 이유가 전혀 없었던 겁니다. Сын богатой семьи, не было причины ему вот такую жизнь вести. 아버지 집에 있었다면 Если бы он находился в доме отца, 아무 일을 하지 않아도 если бы даже он не трудился, 넉넉하게 배부르게 먹었을 텐데 он бы вдоволь наедался бы. 아버지 재산 가지고 먼 나라로 와서 А он, взяв состояние отца, уехал в дальнюю страну. 흉년을 만나고 엄청나게 궁핍한 겁니다. 줄인 겁니다. Встретился с голодом и очень голодное время переносил, живя в нищете. 그런데 이게 이 아들에게는
이 아들에게는 행복의 시작이었어요. Но это 은혜의 случай 시작이었다 그 и 말이에요. был временем для этого сына, временем счастья, благодати. 자, 17절부터 19절 읽어보겠습니다. Прочитаем еще раз 17 по 19 стихи. Читаем 17 по 19 стихи, 15 глава от Луки. 17절에서 19절입니다. Читаем 17 по 19. «Придя же в себя, сказал, сколько наемников у отца моего избыточествует хлебом, а я умираю от голода. Встану, пойду к отцу моему и скажу ему, «Отче, я согрешил против неба и пред тобою, и уже недостоин называться сыном твоим. Прими меня в число наемников твоих». 자, 아들의 회개하는 마음이 나타나 있지요. То есть сердце покаяния. 자, 그 다음에 20절 읽어봅시다. И 20 стих прочитаем. Читаем 20, читаем. «Встал и пошел к отцу своему, и когда он был еще далеко, увидел его отец его и сжалился, и, побежав, пал ему на шею и целовал его». 이 아들은 회개하는 마음만 가지고 있었던 것이 아니고 Не только покаяние в сердце появилось у этого сына, 회개에 합당한 열매, но и плод покаяния, достойный 아버지에게 плод 돌아가는 покаяния. 회개하는 행동이 나타납니다. То есть действием проявилось тем, что он вернулся к отцу. 그래서 이제 여기 보면은 이렇게 돼 있잖아요. 이에 스스로 돌이켜. И поэтому сказано 17절에 в 17 예, 스스로 стихе, 돌이켜. «Придя же в себя», 자, 이게 무슨 말이에요? что это значит? 다른 번역은 이렇게 말하고 있어요. В другом переводе написано так. 스스로 돌이켰다 이 말을요. То, что он пришел в себя, 그가 진정한 자기 자신에게로 돌아왔다. сказано, что он вернулся как сын достойный. 자기 자신에게로 돌아왔다. Он вернулся сам, 자기 자신에게 돌아왔단 말이 무슨 말이에요? в себя пришел. 무슨 Что 말입니까? это значит? 그 전에는 정신이 없었다, 미쳤다 그 말이에요. 자기 자신에게서 떠나버렸다 그 Что 말이에요. до этого разум покинул его, то есть он был как сумасшедший, а тут пришел в себя, то 근데 есть 이렇게 вернулся 줄이고 разум. 굶주리니까 Так как голод настал, и он очень обнищал, 제정신이 돌아왔다 그 말이에요. 제정신이 поэтому 돌아왔다. разум вернулся к нему вновь. 이제 정상적인 사람이 된 И 거예요. он стал нормальным человеком. 그래서 아버지를 인정하는 것이 있어요. 이제 И поэтому признает отца. 그 전에는 아버지 인정 안 했거든요. А до этого он не хотел признавать отца даже. 중동 사회에서 И в Средневековье, 아버지가 살아 있는데 когда отец еще жив, 아버지 미리 유산을 주십시오. отец, дай мне заранее причитающееся мне наследство. 이게 무슨 말인 줄 아세요? Вы знаете, что это означало в то время? 아버지 돌아가세요 그 말이에요. 아버지 Это 돌아가세요. означает, отец, умри. 그 말입니다 지금. Вот что значило. 아버지를 인정 안 해요. 받아들이지 않는 То 거예요. есть не признает отца своего. 그런데 이제는 А теперь 내 아버지에게는 하고 이제 아버지 이름이 나옵니다. он говорит, у отца моего, то есть вспоминает отца. 아버지를 인정합니다. 아버지의 존재를. Признает существование отца. 아버지한테 재산 달라고 할 때는요. А когда просил у отца имущество, 아버지 제발 돌아가세요. он тем самым говорил, умирает, папа, умри быстрее. 빨리 안 돌아갈 것 같으면 재산 먼저 주세요. А если ты не хочешь умирать сейчас, то отдай мне наследство твое. 미쳤잖아요. 이게 미친 거잖아요. Это и есть сумасшествие. 근데 이제 스스로 돌이켰다. 제정신이 들은 거예요. Но теперь он, придя в себя, то есть разум вернулся к нему. 그러니까 누가 보여요? И поэтому кто теперь виден стал? 아버지가 보여요. 아버지가. Отец видел. 내 아버지에게는 И говорит, у отца моего. 자, 그다음에 회개하는 첫 번째가 뭐냐면은요. И первое покаяние в чем? Начало покаяния. 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것을 알아야만 되는 거예요. Всякий, приходящий к отцу, должен знать, что он есть. 하나님이 있다는 것을 인정하지 않는 사람은 회개할 수 없어요. Тот, кто не признает, что Бог есть, он не может покаяться. 이 아들은 재산을 받아가지고 먼 나라로 올 때 아버지를 자기 인생에서 제외시켜 버린 거거든요. А этот сын, когда взял состояние, причитающееся ему наследство, и ушел в дальнюю страну, он
не стал признавать уже отца. Нет 이제 отца в его жизни. 돌이켰을 때는 А когда он обратился, 제일 먼저 아버지를 인정합니다. в первую очередь он признает отца. 하나님이 계신 것을 정확하게 받아들이는 것과 똑같은 거예요. Это подобно тому, что он признает то, что Бог есть. 그다음에 18절에 이렇게 돼 있습니다. И в 18 стихе сказано так. 내가 하늘과 아버지께 죄를 얻었사오며 «Я согрешил против неба и пред тобою». 회개하는 마음에 두 번째 찾아오는 게 뭐냐면 Что же во вторую очередь приходит в сердце кающийся? 자신의 죄를 인정하는 부분이 있다 그 말이에요. Признавание своего греха. 죄를 말하면 대개 사람들은 И когда говоришь о грехе, многие люди, 사람들과의 관계 속에서 만들어진 죄를 생각을 해요. они только лишь думают о грехах, которые перед людьми что-то они сделали. 그 사람은 죄를 알지 못하는 사람이에요. Такой человек, тот, который не знает о грехе. 죄 안 짓는 사람이 어디가 있어? Где человек, который бы не грешил? 나는 착하게 살려고 노력했어. Я старался жить праведно. 이 사람들은 죄가 성경이 말하는 죄가 무엇인지 모르는 사람들이에요. Такие люди не знают, что такое грех, о котором говорит Библия. 인생 살면서 누구나 한두 번쯤 거짓말하고 누구나 욕하고 싸우고 살지 뭐. Живя в этом мире, любой человек, он ссорится, скандалит с другими и ругает его. 다들 그렇게 사는데 내가 그렇게 사는 것만 특별하게 무슨 문제가 되는 거냐고. Все так живут. Так в чем же дело, если я так же живу? 그 죄를 모르는 거예요. То 성경이 есть 말하는. человек не понимает, не осознает, что такое грех, о котором говорит Библия. 자, 둘째 아들이 뭐라고 얘기를 했습니까? И что говорит сын? 내가 하늘과 아버지에게 죄를 얻었다 그랬어요. Он говорит, что я виновен, согрешил против неба и пред тобою. 그런데 성경에서 사람들이 죄를 말하고 죄인이라고 지적을 할 때 보면은 Но когда мы видим, что люди говорят о грехе и грешнике, 다른 사람들에게 잘못한 것만 생각을 해요. они сразу же только думают о своих провинностях перед другими людьми. 죄에 대해서 절반만 알고 있는 거예요. 절반만. То есть они только наполовину знают о грехе. 하나님에 대해서 모르고 있는 거예요. Не знают о Боге. 내가 사람에게 잘못한 그 죄가 하나님께 범죄한 것이라는 사실을 모르고 있는 겁니다. То есть они не понимают о том, что грех, который я совершил, преступление, которое совершил по отношению к человеку, это имеет отношение к Богу. 성경이 말하는 죄라는 것은 Грех, о котором говорит Библия, 아무리 작은 것일지라도 если даже малейшее, 하나님과 관련이 되어 있어요. все это связано с Богом. 근데 이 사실을 모르거나 무시해 버린다 그 말이에요. Но не зная об этом или же не признает этого 그러니까 человек, 정상적인 회개가 안 되는 거예요. от того-то он не может по-настоящему раскаяться. 사람들과의 관계 속에서 잘못한 것만 처리하면 된다는 생각을 하는 거예요. Потому что человек думает, что лишь бы решилась проблема вот с тем человеком, перед которым я провинился. 그것은 세상이 말하는 죄예요. 세상이 Но 말하는 это 죄. грех, о котором говорит этот мир. 성경이 말하는 죄가 아닙니다. И это не является грехом, о котором говорит Библия. 다시 한번 강조하지만 Еще раз подчеркиваю, 성경이 말하는 죄는 грех, о котором говорит Библия, 사람뿐만 아니라 하나님과 관계된 죄까지 연결이 돼야 돼요. это грех, который связан не только с человеком, но и с Богом. 시편 89편입니다. Откроем Псалом 89. 시편 89편 Псалом 89, 8절 9절입니다. 8-9 стихи. С 612 страница. Псалом 89, 8-9 стихи, 612 страница. 읽어보겠습니다. Читаем. «Ты положил беззаконие наши пред Тобою, и тайное наше пред светом лица Твоего. Все дни наши прошли во гневе Твоем. Мы теряем лета наши, как звук». 여기 보면은 주께서 우리의 죄악을 주의 앞에 놓으시며 «Ты положил беззаконие наши пред Тобою, 우리의 은밀한 죄를 주의 얼굴빛 가운데 두셨다. и тайное наши пред светом лица Твоего». 그래서 사람의 인생이 주님의 진노,
И 속에 지나가는 поэтому 거예요. жизнь человеческая как раз и проходит во гневе Божьем. 죄가 놓이는 위치가 어디예요? Где наши грехи предстают? 하나님 앞에 놓인다고요. 하나님 Пред 앞에. Богом. 그런데 우리는 하나님 앞을 생각하는 게 아니라 А мы не задумываемся о том, что это пред Богом, 사람 앞만 생각을 하는 거예요. только лишь думаем о том, что вот перед человеком. 나단이 다윗이 범죄한 것을 책망을 했을 때 Когда Нафан пришел и стал Давида укорять за преступление его, 다윗이 고백합니다. Давид раскаялся. 내가 여호와께 범죄하였노라. И он говорит, виновен я пред Господом. 여러분, 여러분이 지은 잘못을 하나님께 범죄한 것으로 인정하십니까? А вы свои проступки воспринимаете как ваше преступление пред Богом? 아니면은 사람들과 관계 속에서 잘못했다고 생각하십니까? Или только лишь думаете, что это я провинился перед человеком? 사람들과의 관계만 생각하면 이건 잘못된 회개입니다. А если мы только лишь взаимоотношения с человеком воспринимаем это, то значит неправильное раскаивание. 그것도 잘한 일이에요, 물론. Но тем не менее, если вы перед человеком покаялись, то это тоже правильно. 그런데 하나님 хорошо. 앞에서 죄를 인정하는 건 아니거든요, 그게. Но тем не менее, вы же не признаете, что вы провинились и пред Богом. 그래서 정상적인 회개의 과정에 이르지 못하는 거예요. И от того-то ваше покаяние не достигло того, что должно быть до конца пройти. 사무엘하 12장 13절. Откроем вторую книгу Царств, 사무엘하 12장 13절입니다. 12 глава, 13 стих. Двенадцатая глава, 13 стих, 338 страница. 12 глава, вторая книга Царств, 13 стих, 338 страница. Читаем. «И сказал Давид Нафану, согрешил я пред Господом, и сказал Нафан Давиду, и Господь снял с тебя грех твой, ты не умрешь». 다윗이 범죄한 후 나단 선지자를 하나님이 다윗에게 보냈습니다. Когда Давид согрешил, Бог послал к нему пророка Нафана. 자, 선지자는 하나님의 말씀을 합니다. А пророк говорит то, что сказал ему Бог. 나단에게 말했습니다. 다윗에게 말했습니다. 나단이. Нафан сказал Давиду. 자, 그러자 다윗이 뭐라고 합니까? И что в ответ говорит Давид? 내가 여호와께 죄를 범하였노라. Согрешил я пред Господом. 사람을 속일 수는 있어도 Хотя можно обмануть человека, 하나님을 속일 수는 없었어요. а Бога невозможно 그래서 обмануть. 다윗은 자기의 죄가 하나님께 영향을 미친다는 사실을 인정을 합니다. И поэтому Давид осознает, и, то есть признается в том, что мой грех, он влияет и на отношения с Богом. 그래서 아버지를 인정하고 И поэтому, признавая отца, 그다음에 죄를 인정하는 마음이죠. и признает грех. 자, 어떤 사람은 이렇게 말합니다. Некоторые говорят так. 인생 중에 큰 죄를 지었는데 В своей жизни большой проступок совершил. 하나님께로부터 용서를 받았습니다. От Бога получил прощение. 그럼 다 된 것처럼 말이에요. 다 된 И 것처럼. тогда представляет себе, как будто бы все уже закончилось. 맞아요, 틀려요? Правильно это или нет? 내가 사람에게 10,000루블을 빌렸습니다. Представим себе, что я у человека занял 10 тысяч рублей. 혹은 내가 사람을 죽였습니다. Или же я убил кого-то. 그래서 감옥에서 감옥살이 했어요. И меня посадили в тюрьму, и я там отсидел. 그러다가 말씀을 들었어요. И находясь, я услышал слово. 그리고 구원을 받았다고 И 칩시다. получил спасение, представим себе. 용서받았지요, 죄. Значит, прощение греха совершилось. 누구한테요? От кого прощение? 하나님께로부터. От Бога. 그런데 그 피해자에게는요. А тому, кому ты навредил, 아무것도 안 했어요. я же ничем не возместил. 그건 진정한 회개가 될 수가 없어요. И это не может быть настоящим покаянием. 구원받기 전에 10,000루블을 빌렸으면 Если до получения спасения 10 тысяч занял, 구원받아서 다 용서가 됐지만 하나님께로부터
хотя ты получил спасение и прощение за все грехи получил от Бога, 사람과의 관계 속에서는 아무것도 안 풀려 있어요. но в вопросах взаимоотношений с человеком ты не решил проблемы свои. 반드시 만렙을 갚아야 되는 거예요. Обязательно эти 10 тысяч ты должен вернуть. 지금 그 큰 돈이 없으면 Если сейчас нет у тебя такой суммы, 죽을 때까지 그걸 조금씩이라도 갚아 나가는 게 맞는 거예요. хоть понемногу, но хотя до дня смерти, хоть понемногу, но должен отдать. 어떤 사람들은 구원받았으니까 А некоторые говорят так: я получил спасение. 구원받기 전에 내가 사람들에게 잘못한 행동이나 보상해야 될 것 자체도 다 그 의무도 없다고 말하는 사람들이 있는데 Я теперь, получив спасение, я, значит, ответственность от всех своих проступков перед людьми и за долги свои не отвечаю уж. Всё. 양심이 화인 맞을 소리입니다. 그게 양심이 Эти 화인 맞을. слова означают, что совесть его очень горит в огне. 양심이 잘못돼 있는 То 사람이에요. есть совесть неправильная. 그 사람이 어떻게 구원받은 사람이 И 되겠어요? как такой человек может быть спасенным? 그 사람 아무리 복음 얘기해도 구원 안 받은 사람이에요. Сколько бы он ни говорил, благую весть не пересказывал, он не 왜 спасен. 선한 양심으로 변화가 되질 않았잖아요. Потому что не преобразился он, совесть его не стала доброй, 여러분 한 사람이 чистой. 구원받는다는 거는요. То, что один человек получает спасение, 그 사람이 하나님에 대한 지식이 바뀌고요. у него меняется знание о Боге, 감정이 바뀌고요. и чувства меняются, 그 사람의 의지 자체도 바뀌어요. и сама воля его меняется, 그리고 그 사람의 양심도 바뀌어요. и совесть меняется 선한 쪽으로요. в добрую сторону, 그 положительную. 베드로 사도가 선한 양심이 하나님을 쫓아간다고 이렇게 돼 있단 И 말이에요. поэтому апостол Петр и говорит, что ищет Бога чистая совесть. 구원받았지만 죄의 본성은 남아 있을지라도 Мы получили спасение, но суть греховная в нас еще осталась. 우리에게는 선한 양심을 가지고 있어요. 우리는 Но в нас теперь совесть добрая. 구원받은 사람은 Тот, кто получил спасение. 그 사람이 하나님의 말씀을 쫓아가게 돼 있단 И 말이에요. такой человек следует за Словом Божьим. 하나님께 용서받았으니까 Так как я получил прощение от Бога, 사람들에게는 아무것도 안 갚아도 된다. поэтому я не должен никому из людей. 그것은 구원받은 양심이 아니고요. И у такого человека совесть не спасенная. 양심에 감각이 없는 사람인 거예요. А 감각이 тот, 없는 사람. кто не имеет чувствительности, совесть нечувствительная у него. 양심이 정상적으로 작용을 안 하고 있는 거예요. То есть совесть у него не работает как нужно, как должно. 구원받은 사람일 수가 없습니다. И такой не может быть спасенным. 하나님으로부터 용서받은 사람은 Тот, кто от Бога получил прощение, 사람으로도 용서를 받아야 되는 거예요. то он 사람으로부터도. и от человека также должен получить 이 아들이 прощение. 이걸 안 거예요. И сын понял это. 하늘과 아버지께 И поэтому он говорит: виновен я, согрешил я пред небом и 예수님의 기도 Отцом. 속에도 그대로 나타나요. И в молитве Иисуса Христа точно так же. 우리가 우리에게 죄 지은 자를 사하여 준 것 같이 Как мы прощаем должникам нашим, 우리 죄를 사하여 주옵시고 прости нам долги наши. 사람과의 관계 Взаимоотношения с людьми 그다음에 하나님과의 관계가 분명히 포함이 되어 있는 거예요. и обязательно отношения с Богом. 그래서 자신의 죄를 인정하는 것이 있습니다. 회개하는 마음에는 И в сердце, которое раскаивается, есть обязательно признавание своих проступков. 그다음에 грехов. 회개하는 마음 속에 세 번째 뭐가 있냐면 И в-третьих, что же есть сердце, которое раскаивается? 자기가 아버지에게 얼마나 무가치한 아들인가 하는 걸 아는 거예요. 인정하는 Он 거예요. понимает, насколько безответственным сыном он был. 아버지의 아들이라 일컬음을 감당하지 못하겠나이다. И поэтому он говорит: я теперь не достоин называться сыном твоим. 나는 아버지 아들로서 자격이 없습니다. У меня теперь нет права быть твоим сыном. 하나님께 회개한다는 속에는요. И в покаянии пред Богом. 저는 하나님 아버지의 자녀가 될 자격이 도무지 없는 사람입니다. Сердце человека говорит о том, что я не достоин быть сыном твоим Божиим. 자신의 무가치함과 무능력함이 인정하는 마음이 있는 То 거예요. есть в сердце его есть признание своих недостоинств и также признание того, что он такой вот, не имеющий никакой 그다음에 네 ценности. 번째로요. И в-четвертых, 나는 죽을 수밖에 없구나. я только лишь
осталось мне умереть и все. 나는 여기서 굶주려서 죽는구나. 이 아들이 이렇게 말하잖아요. Сын говорит, я умираю здесь от голода. 나는 죄인이기 때문에 Я грешник. 하나님의 아들이라는 이름을 얻을 수도 없고 Я не могу теперь называться Сыном Божьим. 내 스스로는 죄를 용서받을 길도 없구나. И я сам не могу получить прощение грехов 나는 하나님 самостоятельно. 심판 아래 있구나. Я нахожусь под судом Божьим. 내가 반드시 지옥 갈 사람이구나. Я тот, кто достоин наказания в аду. 자신을 인정하는 거예요. То есть он осознает свое положение, признает. 나는 죽을 수밖에 없다. Я достоин смерти. 둘째 아들이 나는 여기서 주려 죽는구나. И второй сын и говорит, а я умираю от голода. 참으로 회개하는 마음 속에는요, 이와 같은 요소들이 반드시 있는 겁니다. Сердце, которое в действительности раскаивается, есть именно такое состояние. 회개하고 복음을 믿으라 그랬어요. Иисус сказал, покайтесь и веруйте в Евангелие. 내가 구원받았다고 말할 때, Когда мы говорим, что я получил 내가 спасение, 회개했다고 말할 때 когда мы говорим, что я покаялся, 무엇이 있었는지 좀 짚어볼 필요가 있어요. есть необходимость нам копнуть, что же было тогда? 아버지를 인정하는 것이 있고 Было ли признание отца? 자신의 죄를 인정하는 것이 있고 Было ли признание своих грехов? 자기가 무가치하다는 것을 Мы понимали ли, что я ничего не стоящий в это 하나님의 время? 심판과 지옥 형벌이 있다는 것을 인정하는 거죠. И признавались ли мы в том, что я нахожусь пред судом Божьим и наказанием? 회개하는 마음 속에 이 둘째 아들의 요소가 그대로 있는 거예요. То есть сердце, которое кается, должно быть такое же состояние, как у второго сына. 근데 시편 50편에 보면은 Но Псалом 50 하나님의 구하시는 제사는 상한 심령이라. сказано, что сердце сокрушенное, вот чего желает Бог. 하나님은 상하고 통회하는 마음을 주께서 멸시치 아니하신다 그랬거든요. И сказано, что сердце сокрушенного ты не погубишь. 이와 같이 회개하는 마음을 하나님은 멸시하지 И 않습니다. точно так же тех, чье сердце, чья душа готова к покаянию, Бог никогда не накажет. 이 둘째 아들은 회개하는 마음이 있었고 И у второго сына было желание покаяться пред отцом. 안에 있는 것은 밖으로 드러나게 돼 있습니다. И то, что сердце у него было, то есть внутри, должно вырваться наружу. 회개하는 행동으로 열매를 맺어요. То есть приносит плоды покаяния. 그래서 본문 20절에 보면은 И в 20 стихе нашего контекста 이에 일어나서 아버지께로 돌아가니라. сказано, встал и пошел к отцу своему. 아버지를 떠나서 먼 나라로 갔습니다. Он покинул отца своего, ушел в дальние страны. 이것이 잘못이에요. Это было неправильно. 이것이 죄예요. Это было грехом. 이제 일어나서 아버지의 집으로 돌아갔습니다. И теперь он встал и пошел к отцу. 이건 회개하는 마음에서 우러나오는 거예요. И это как раз из сердца кающегося выходит. 긴급하고 절박한 간절한 행동입니다. Это искреннее желание, которое он быстро, как только можно было, выполнил. 그래서 올바로 회개하는 이 마음만이 복음을 받아들일 수가 있도록 되어 있습니다. Только сердце, которое правильными чувствами кается, то может вернуть к отцу. 마가복음에 보면은 마태복음 3장에 В 보면은 Благовестии от Матфея 3 главе 세례 요한이 와서 회개하라 그랬잖아요. Иоанн Креститель говорит, покайтесь. 자, 마태복음 3장 Благовестие от Матфея 3 глава. Вторая страница. 3장 7절입니다. 7 стих. 7절부터 10절까지 7 읽어보겠습니다. по 10 стихи. Вторая страница. Благовестие от Матфея 3 глава. 7 по 10 стихи. Вторая страница. Читаем. Увидев же Иоанн многих фарисеев и саддукеев, идущих к нему креститься, сказал им, порождение ехиднины, кто внушил вам бежать от будущего гнева? И сотворите же достойный плод покаяния. И не думайте говорить себе, отец у нас Авраам, ибо говорю вам, что Бог может из камней сих воздвигнуть детей Аврааму. Уже и секира при корне дерев лежит. Всякое дерево, не приносящее доброго плода, срубают и бросают в огонь. Я крещу вас в воде покаяния, но идущий за мной сильнее меня. Я недостоин понести обувь его. Он будет крестить вас Духом Святым и огнем. 바리새인과 사두개인들이 세례를 베푸는데 나왔습니다.
Фарисеи и саддукеи пришли туда, где Иоанн Креститель крестил. 독사의 자식들아. Порождение ехиднины. 당대의 가장 종교적인 사람들이었는데 Они в то время были самыми традиционно верующими. 독사의 자식들아. А он, обращаясь к ним, говорит, порождение ехиднины. 너희는 사단의 자식들이다 그 말이에요. То есть, иными словами, это означало, вы дети сатаны. 너희를 가르쳐 누가 임박한 환란을 진노를 피하라고 하더냐? Кто внушил вам бежать от будущего гнева? 이들은 회개하는 마음 없이 하나님의 심판만 피하고 싶었던 거예요. У них не было желания покаяться, у них только лишь было желание избегнуть суда Божьего, наказания Божьего. 이들은 하나님께 돌이킨 적이 없었고 То есть 회개한 적이 они не 없었어요. покаялись перед Господом Богом, не 다만 обратились к Нему. 하나님의 심판과 지옥은 피하고 싶었던 거예요. Только лишь им хотелось избежать наказания, суда и наказания в аду. 구원받았다고 하는 사람 중에서 이런 상태가 있어요. 이런 상태. И среди тех, кто утверждает, что я получил спасение, есть люди, находящиеся в таком же состоянии. 종교적인 모양은 있어요. Вид набожности имеют. 자신이 어떠한 죄인이라는 것을 알고 회개치 않고 Но не осознавая, какой я грешник, не каются. 지옥만 안 가고 싶어요. 지옥만 피하고 싶어요. Только лишь хочется избегнуть наказания в аду. 이게 바리새인과 사두개인입니다. Это и были фарисеи и саддукеи. 하나님 속지 않습니다. А Бог не обманывается. 죄에 대해서 철저하게 회개치 않으면 Если мы за грехи свои не покаемся, 그리고 이 사람들은 지옥 가는 것만 싫은 거예요. а эти люди только лишь не хотели попасть в ад. 구원받았다고 하는 사람 중에서 И среди тех, кто утверждает, что получил спасение, 천국만 가면 된다고 생각하는 사람들이 있어요. 천국만 есть те, 가면. которые думают, достаточно того, что я попаду в рай. 지옥만 안 가면 된다고 생각을 해요. Лишь бы я в ад не попал. 그리고 복음을 딱 받아들 믿는다 그래요. И потом они говорят, я принимаю благую весть, я верую в это. 근데 시간 속에서 주의 깊게 살펴보면 Но если с течением времени мы понаблюдаем за их жизнью, 행동이 바뀌질 않아요. мы видим, что поведение-то не меняется. 분명하게 교회 가운데 함께 참여는 하는데 Да, они участвуют в церкви, приходят в церковь, 사실은 세상 사람이에요. а на самом-то деле они мирские люди. 세상의 가치를 따라서 살고 Живут по ценностям мира, 세상 풍속을 따라서 살고 следуя по обычаям мира, 그 세상이 훨씬 좋아요. и в миру им намного спокойнее, лучше. 그런데 주일에 교회당에 나오는 것은 Но то, что по воскресеньям приходят в церковь, 습관이고 это привычка. 최소한의 양심의 가림막이고 가리개고 Или лишь только лишь для того, чтобы свою совесть успокоить, закрыть. 그런데 복음은 믿는다고 말하고 Но утверждают, что они веруют в благую весть 하나님은 말할 거예요. и говорят, 독사의 자식들아. а Бог в ответ им скажет, 심판은 피하고 싶어요. порождение ехиднины. 근데 정말로 회개하는 마음은 없어요. Хотят они от суда избежать, а покаяться нет у них 그러니까 желания. 하나님 뜻대로 사는 것이 무엇인지 모르고 И поэтому они не понимают, что значит жить по воле 신앙의 Божьей. 진보와 성숙이 무엇인지 모르고 И не знают, что значит возрастание в вере. 내가 совершенствоваться 무엇을 위해서 в вере. 인생을 살아야 되는지 И 모르니까 не понимают, что значит жить, для чего жить. 여전히 에서처럼 이 세상을 방황하고 있다 그 И 말이에요. поэтому, точно так же, как Исав, они до сих пор живут в этом мире, блуждая. 이론적으로는 아무 문제가 없는데 Теоретически у них нет никакой проблемы. 입술로는 아무 간증이 아무 문제가 없는데 И на словах они так красиво покаялись, и нет никаких проблем. 여전히 마음의 정함이 없이 방황하고 있어요. Но в сердце нет определенности, и они еще блуждают. 왜 그럴까요? Почему? 회개하는 진정으로 회개하는 마음이 없이 Потому что, не имея искреннего желания покаяться, 심판과 지옥만 피하고 싶은 거예요. только лишь хотелось избежать суда и наказания в аду. 아이가 큰 잘못을 했어요, 부모에게. Когда ребенок провинился перед родителями, 아빠가 매를 들었습니다. и отец решил наказать его, 아이가 뭐라 그래요? что говорит ребенок? 용서해 주세요. 다시는 안 그럴게요. Папа, прости меня, я больше никогда не буду так. 그 말 그대로 믿으면 안 돼요. Нельзя довериться этим словам. 아버지는 지혜로워요. Отец очень мудрый, 네가 무엇을 잘못했느냐? и он спрашивает,
А в чем ты не прав? 그죠? Так ли? 무엇을 잘못했느냐? Что ты неправильно сделал? 자신의 잘못이 이러이러하다고 다 이렇게 딱 자백을 하고 돌이켜야 И после того, как он скажет, какой он проступок совершил и в чем он не прав, 그래야 아버지의 용서가 있는 거잖아요. тогда может быть прощение от отца. 근데 어떤 아이는요, А некоторые дети, 영리해요. они очень умные. 내가 그냥 용서해 주세요 하고 막 눈물 흘리면 우리 아빠가 매는 안 때리겠지. Если я подбегу к папочке и скажу: пап, я виноват, прости меня, буду плакать, он, конечно, меня не побьет. 매를 맞지 않기 위해서 Для того, чтобы папа не наказал его, 회개하는 마음도 없이 не имея желания в этом своем проступке 그 раскаяться, 자식은 나중에 똑같이 지납니다. такой сын, впоследствии он то же самое будет делать. 바리새인과 사두개인이 이렇게 세례 요한에게 나왔다 그 말이에요. И фарисеи, саддукеи в таком же состоянии пришли к Иоанну Крестителю. 그래서 8절에 그러므로 회개에 합당한 열매를 맺고 И поэтому в 8 стихе Иоанн говорит: сотворите же достойный плод покаяния. 참으로 하나님께 회개했다면 Если в действительности покаялись пред Богом, 그 사람은 회개에 합당한 열매가 생활로서 드러나게 돼 있다 그 то 말이에요. тогда в жизни этого человека будут приноситься плоды покаяния. 이 둘째 아들이 그런 상태다 그 말입니다. И вот сын, второй сын, вот в таком вот состоянии был. 그래서 20절부터 24절 읽어봅시다. 다시 И 본문. теперь вернемся к нашему контексту и прочитаем, начиная с 20 по 24 стихи. Читаем. «Встал и пошел к отцу своему, и когда он был еще далеко, увидел его отец его и сжалился, и, побежав, пал ему на шею и целовал его. Сын же сказал ему: отче, я согрешил против неба и пред тобою, и уже недостоин называться сыном твоим. А отец сказал рабам своим: принесите лучшую одежду и оденьте его, и дайте перстень на руку его, и обувь на ноги. И приведите откормленного теленка, и заколите, станем есть и веселиться». Этот сын был мертв и ожил, пропадал и нашелся, и начали веселиться. 아버지는 기다리고 있었습니다. Отец ожидал. 아버지는 기다리고 있었기 때문에 Так как отец ожидал, 거리가 멀었는데도 아들을 알아차렸잖아요. он издали увидел сына и сразу узнал его. 이스라엘을 구원하실 때도 마찬가지입니다. То же самое было при спасении Израиля. 하나님이 먼저 기다리신 거예요. 하나님이 먼저. Вначале Бог ожидал. 아들은 돌아갈 생각이 없었을 때라도 Даже тогда, когда у сына не было желания вернуться. 둘째 아들이 집 나간 그날부터 С того дня, как младший сын ушел из дома, 아버지는 기다리고 있었던 거예요. отец ожидал, жил в ожидании. 내가 곧 길이요 진리요 생명이 나로 말미암지 않고는 아무도 구원을 못 얻는다 그랬죠. Ведь Господь сказал: «Я есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через 아무도 меня». 아버지께로 올 자가 없다 그랬어요. Никто не приходит к Отцу. 십자가의 죽음을 통해서 아버지께로 가는 길을 이미 만들어 두신 거예요. Через крест Иисус Христос уже открыл путь к Отцу. 우리가 하나님 아버지께로 돌아갈 때 И когда мы возвращаемся к Отцу, Богу, 하나님 아버지께서는 이미 모든 것을 준비하시고 기다리고 계시는 거예요. а Отец Бог наш, Он уже все подготовил для нас и ожидает. 고린도후서 5장 14절입니다. Откроем второе послание к Коринфянам, 5 глава, 14 стих. 5장 14절. 222 страница. Второе послание к Коринфянам, 5 глава, 14 стих, 222 страница. Читаем. «Ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающих так: если один умер за всех, то все умерли». 그리스도의 사랑이 우리를 강권하는도다. «Ибо любовь Христова объемлет нас». 한 사람이 모든 사람을 대신하여 죽었은즉 Если один умер за всех, то 모든 사람이 죽은 것이라. все умерли. 한 사람이 모든 사람을 대신하여 죽었다. Если один умер за всех, 죄의 싹은 사망이잖아요. возмездие за грех смерть. 예수 그리스도 한 사람이 십자가에서 피 흘린 희생으로 말미암아서 모든 사람의 죄를 구속한 겁니다. Через жертвенную смерть Иисуса Христа на кресте, одного человека Иисуса Христа на кресте, простились грехи всех людей.
이 세상 모든 사람의 죄를 Грехи всех людей этого мира. 예수 그리스도 한 사람이 어떻게 다 용서합니까? Как же может один человек, Иисус, простить, очистить? 그렇게 묻는 사람이 있어요. Находятся люди, которые такой вопрос задают. 좀 더 단순하게 생각해야 돼요. Надо попроще рассматривать. 로마서에 보면은 Послание к римлянам. 한 사람으로 말미암아 죄가 세상에 들어왔다. Как одним человеком грех вошел в мир. 누구예요? Кто один 한 человек? 사람 아담입니다. Один человек – это Адам. 아담의 범죄로 말미암아서 죄가 이 세상에 들어왔단 말이에요. 한 사람 Через 때문에. грехопадение Адама грех вошел в этот мир. 그러면은 이 죄를 해결하는 가장 좋은 방법이 뭐겠어요? Тогда наилучший способ решить проблему греха какой? 한 사람 때문에 비롯된 일이니까 한 사람으로 모든 죄를 용서하는 것이 가장 알맞은 방법인 거예요. Так как одним человеком все стали грешниками, то чтобы одним человеком очистились все, самый оптимальный способ. 그래서 로마서 5장에는 한 사람으로 죄가 들어왔다고 돼 있고 И послание к римлянам сказано о том, что одним человеком грех вошел в мир. 자, 여기 잡아두시고 로마서 5장 12절 봐보세요. Откроем послание к римлянам, 5 глава. 5장 12 стих. 12절입니다. 5 глава, 12 стих. 192 страница. Послание к римлянам, 5 глава, 12 стих, 192 страница. Читаем. «Посему, как одним человеком грех вошел в мир, и грехом смерть, так и смерть перешла во всех человеков, потому что в нем все согрешили». 한 사람으로 말미암아 죄가 세상에 들어왔다. Одним человеком грех вошел в мир. 그래서 죄의 싹신 사망이 들어온 겁니다. 모든 사람에게. То есть возмездие за грех смерть пришла ко всем человекам. 우리가 읽었던 고린도후서 5장은요. И второе послание к Коринфянам, 5 глава, которую мы только что прочитали, о 우리가 чем говорит. 생각한데 한 사람이 모든 사람을 대신해서 죽었다. Как сказано, так, если один умер за всех, 이것보다 더 좋은 방법이 어디가 있어요? где наиболее лучший способ, чем этот? 있으면 말씀 좀 해주세요. А если есть, то подскажите мне. 없어요. Нет другого 이게 하나님의 способа. 방법이었단 말이에요. Это и было методом Божьим. 히브리서에 재미있는 얘기가 있는데 В послании к евреям есть очень интересные слова. 아브라함이 멜기세덱에게 10분의 1을 드렸을 때 Когда Авраам Мелхиседеку принес десятину, 하나님은 어떻게 인정하실까요? как это воспринял Бог? 아브라함은 이삭을 낳고 이삭은 야곱을 낳고 야곱은 레위를 낳았거든요. Авраам родил Исаака, Исаак родил Иакова, Иаков родил Левия. 레위가 태어나기도 전에 До того, как Левий родился, 그러니까 아브라함은 증조 할아버지죠. и получается, что Авраам, кто он? Прадедушка, да? 그죠? 근데 아브라함이 제물을 드릴 때 멜기세덱에게 드릴 И 때 когда Авраам принес жертву в десятину Мелхиседеку, 레위는 태어나지도 않았어요. Левит тогда еще и не родился. 근데 하나님 어떻게 인정합니까? Но как признает Бог, воспринимает 아브라함이 это? 멜기세덱에게 10분의 1을 드릴 때 Когда Авраам приносил десятину Мелхиседеку, 레위도 드렸다고 말할 수 있다. говорится, что и Левий был в нем. 아니 태어나지도 않았는데 어떻게 드려요? Как это? Его же не было еще. Как он мог принести вместе с Авраамом? 그때 레위는 아브라함의 허리 춤에 있었다 이렇게 돼 있거든요. Но в Библии сказано, что он был в чреслах Авраама. 이해되셨습니까? Понятно? 그러니까 아브라함이 드렸지만은 태어나지도 않은 레위도 드린 걸로 인정하겠다 그 И 말이에요. поэтому, хотя только Авраам и принес, но Бог воспринимает это как то, что и Левий вместе с ним принес. 자, 그러면 생각해 봅시다. Давайте подумаем. 아담이 선악과를 따먹었을 때 Когда Адам вкусил запретный плод, 여러분 어디에 계셨습니까? а вы где были? 아담의 허리 춤에 있었네요. Были в чреслах Адама. 그러니까 선악과를 따먹을 때 누구도 И 따먹었어요? поэтому, когда Адам съел этот плод, кто ел вместе с ним? 나도 허리 춤에서 같이 먹은 И 거라고요. мы, пребывая в чреслах его. 이것이 인간이에요. Вот таков 그래서 человек. 아담 한 사람으로 시작됐기 때문에 И так как одним человеком, Адамом, все началось, 이건 육체적인 관계입니다. все это, относящееся к плотскому. 그런데 예수 그리스도 한 사람으로 И поэтому один человек, Иисус Христос, 이건 믿음의 관계예요. это отношение веры. 그래서 아담 안에서 모든 사람이 죽은 것처럼 И как в Адаме все умерли,
예수 그리스도 안에서 많은 사람이 살리라 이렇게 돼 있거든요. В Иисусе Христе многие оживут. 이것이 성경의 가르침이에요. Это и есть учение библейское. 그래서 아버지는 기다리고 있었습니다. Итак, отец ожидал. 모든 해결책을 가지고 기다리고 있었던 거예요. Он, имея все уже способы решения, он ожидал. 하나님도 마찬가지입니다. Точно так же и 지금도 Бог. 기다리고 계셔요. Он и сейчас ждет. 모든 문제를 해결해 놓고 기다리고 계시는 Он 거예요. решил все наши проблемы, вопросы и ждет. 그 다음에 이제 제일 좋은 옷을 내어다가 입히라 그랬습니다. И 22절에 затем 본문 в 22절에 22 стихе он говорит рабам: принесите лучшую одежду и оденьте его. 원래 이 옷이라는 것은 И изначально вот эта одежда, 부끄러움을 가리기 위한 거예요. она предназначена стала для того, чтобы скрыть стыд. 아브라함이 범죄한 다음에 После того, как Авраам согрешил, 자기가 Адам согрешил, 자기가 범죄한 것이 부끄러웠던 거예요. ему стало стыдно, что он согрешил. 무화과 나뭇잎 치마를 해 입었습니다. И поэтому он шил опоясание из листьев смоковницы и одел на себя. 자기의 수치를 가리기 위해서입니다. Для того, чтобы свой позор скрыть. 원래 사람은 벗고 살았거든요. Изначально человек ходил ногой. 그래서 사람이 옷을 입고 사는 첫 번째 이유는 И первая причина того, что человек стал одеваться в одежды, 사람은 죄인으로 태어나기 때문에 так как человек рождается грешником. 죄를 가린다라는 상징적인 의미에서 옷을 입기 시작한 И 거예요. поэтому, символизируя, что грех закрывается, прикрывается, вот для этого одежда и нужна. 나중에 이제 몸을 따뜻하게 하기 위해서 А затем уже вторая причина появилась для того, чтобы холод выдержать. 좀 더 아름답게 보이기 위해서 И потом для того, чтобы немного получше, покрасивее 그렇게 выглядеть. 여러 가지 모양으로 발전해 왔지만 И вот таким образом все развивалось разными способами. 근본적으로 옷을 입고 있는 것은 Но основная причина того, что мы стали одеваться в одежду, 죄의 문제와 관련이 있다고 성경은 말하고 있습니다. Библия говорит, что это связано с грехом. 그래서 정상적인 사람은요 И поэтому нормальный человек, 가리려고 해요. 가리려고. он хочет все спрятать. 이게 맞아요. Это правильно. 비정상적인 사람은 А те, кто не совсем нормальный, 자꾸 보이려고 해요. хочет все показать. 여러분 여름에 представляет. 보세요. 여름에 Летом посмотрите. 곧 여름 올 텐데 Вот-вот уже наступит лето. 정상적인 사람은 Настоящий человек, нормальный человек, 조금 가리려고 해요. 조금 он 가리려고. старается хоть немного скрыть. 비정상적인 사람은 А те, которые не совсем нормальные, 보여주려고 그래요. 자꾸 они 보여주려고. хотят все, свои прелести свои показать. 여러분 그리스도인으로서 합당한 옷차림이라는 게 있는 거예요. И есть одежда, которая достойна христианина. 많이 보여주는 게 에티켓 아닙니다. Если мы многое все выставляем, это не является этикетом. 알맞게 가리는 것이 에티켓이에요. Этикой поведения является, чтобы мы прикрывали, показывать только то, что можно. 얼마만큼 어떻게 Насколько и как. 어떤 기준을 획일적으로 말할 수는 없지만 Мы не можем установить такой вот мерило точно. 그리스도인 양심에 합당하게 입으시라 그 말이에요. Но мы должны одеваться достойно совести христианской. 그리고 자기만 생각해. 자기 입는 것만. Только на себя посмотрите. 눈이 о 밝아가지고 себе. 다른 사람 입는 거 지적하지 말고요. Не надо от того, что вы стали такими зоркими, смотреть, кто как одевается. 어떤 и 사람은 говорить. 구원받지 않아서 그렇게 입을 수도 있고 Некоторые от того, что они еще не получили спасение, поэтому вот так одеты. 어떤 사람은 신앙이 어려서 아직도 그렇게 할 수도 있으니까 А некоторые из-за того, что их вера еще не окрепла, поэтому может 믿음이 быть так 연약한 자를 поступают. 판단하지 말라 그랬잖아요. Но ведь в Библии сказано, не судите тех, кто еще 그래서 мал вере. 다른 사람이 어떻게 하는 거 신경 쓰지 말고 И поэтому не надо чересчур зацикливаться на том, как ведут себя 내가 другие люди. 그리스도인이라면 Но если я христианин, 자기 스스로 합당하게 알맞은 방법으로 입으면 되는 겁니다. мы должны сами одеваться так, как мы считаем достойно христианина. 제일 좋은 옷을 내어다가 입히라. Самую лучшую одежду принесите и оденьте 자, его. 제일 좋은 옷이 어떤 옷일까요? 이 세상에서. Какая одежда в мире этом самая лучшая? 아담에게는 무화과 나뭇잎을
으로 엮은 치마 대신에 가죽 옷을 지어 입혀 주셨잖아요. Бог одел Адама и Еву вместо опоясания из смоковных листьев кожаную одежду. 사람의 손으로 지은 옷이 아니고 И эта одежда была не той одеждой, которую шили люди своими руками, 하나님이 직접 지어 주신 옷, а одежда, которую сам Бог шил и одел. 가죽 옷입니다. Кожаная одежда. 짐승 엉덩이에다 십자가 딱 그리고 머리 이마에다가 십자가 딱 그리고요. Представим себе, что на лоб животного крест нарисовали. 엉덩이를 발로 땅 하고 차면은요. И если пнуть его, 그러면 가죽이 얻어집니까? то тогда сразу же появится шкура? 그거 아니에요. Нет. 피 흘려 죽은 거예요. 피 흘려 죽은 거. То есть 짐승이 животное погибло, проливая кровь. 아담에게 가죽 옷을 입혀 주신 것은 То, что Адама одели в кожаную одежду, 예수 그리스도의 십자가의 피 흘리심으로 우리 죄를 대속하실 것을 말씀하신 겁니다. говорит о том, что впоследствии времени придет Иисус Христос и прольет на кресте кровь свою для того, чтобы очистить все наши грехи. 이것이 구원의 옷입니다. И это одежда спасения. 자, 이사야 성경 61장 Откроем книгу пророка Исаии, 61 главу. «731 страница. Исаия, 61 глава, 61장 10절입니다. 10 стих, 731 страница, 10 стих. Читаем. «Радостью буду радоваться о Господе, возвеселится душа моя о Боге моем, ибо Он облег меня в ризы спасения, одеждою правды одел меня, как на жениха возложил венец, и как невесту украсил убранством». 이는 구원의 옷이다. То есть облег меня в ризы спасения, 이건 의의 겉옷이다 그랬어요. одеждою правды одел меня. 그래서 이 세상에서 결혼식만큼 기쁜 날은 없을 거예요. В этом мире, наверное, нет такого еще более радостного момента, как день свадьбы. 자, 마찬가지로 И точно так же 구원받는 날이 사실 가장 기쁜 날이 되는 거예요. день получения спасения – самый радостный момент. 구원의 옷은 주님이 하나님이 마련해 주신 거예요. Риза спасения – Господь это подготовил. 이것은 의의 겉옷입니다. И это одежда правды. 그러니까 이 옷을 입으면은 И когда мы облечемся 즉 в эту одежду, 사람이 죄 사함을 받고 구원을 받으면 то есть когда человек получит прощение грехов и оправданным 이것은 становится, 구원의 옷이고 то это будет одеждой спасения, 의의 ризой 겉옷이니까. спасения и одеждой правды. 하나님이 나를 보실 때 И поэтому, когда Бог на меня посмотрит, 의롭다고 인정을 해주시는 거, 의롭다고 Он 인정을 скажет, 해주시는 거. ты праведен. 그러니까 죄를 용서 받았을 뿐만 아니라 Не только получил прощение грехов, 너는 의롭다 이렇게 인정을 해주는 но 거예요. ты праведен, признает Бог. меня 이것이 таким. 제일 좋은 옷을 내어다 입힌 겁니다. И это является самой лучшей одеждой, которую одел Бог. 그 다음에 손에다가 가락지를 끼우라. И оденьте перстень на руку его. 당시에 가락지를 끼우는 거는요. И в древние времена, когда перстень на руку одевали, 사랑을 나타내는 구체적인 표현이거든요. это было в общем принципе проявлением любви. 종에게는 가락지를 끼워주지 않아요. Рабу не дают перстень. 그래서 아버지의 사랑받는 아들로 신분이 회복이 되었다 이 말이에요. И перстень одеть на палец, это означало, что ты признаешься моим любимым возвращенным сыном. 이 아들은 어떻게 생각했어요? И как сын думал? 아버지 집에 품꾼이라도 괜찮다고 생각을 했어요. Он думал, хотя бы наемником принял меня в дом свой. 아버지 отец. 생각은 달랐어요. А отец по-другому думал. 아들로서 인정을 해주는 거예요. Он признает его как сына. 그래서 아들로서 신분이 회복이 된 겁니다. И поэтому статус его вновь возвращен как сына. 그래 발에 신을 신기라. И оденьте обувь на ноги его. 당시에 노예나 종은 신발을 신지 않습니다. В то время рабы и также слуги, они не носили обуви. 아들이 생각했던 것처럼 종의 신분이 아니었어요. И не был на нем статус такой, который он думал будет. 자유로운 아들로서 인정이 되고 있는 걸 나타내는 거예요. Тем, обувь на ноги, отец показывает, что ты, как свободный сын, принимаешься 보세요. вновь. 죄의 사함을 받았다.
получил прощение грехов, 하나님 앞에서 의롭게 되었다. пред Богом оправдан. 이것보다 더 큰 말이 무슨 말이에요? Еще больше величественное слово, возвеличивающее 하나님의 자녀가 되었다 그 말이거든요. стал чадом Божьим. 하나님의 상속자입니다. То 자녀라는 есть 말은. стал чадом Божьим, то есть наследник Божий. 신발을 신겼다 그 말이 무슨 말이에요? И то, что обули обувь на ноги, 너는 진정한 나의 아들이다라고 인정을 하는 거예요. это признание того, что ты мой настоящий сын. 이 신을 신고 어디로 가는 겁니까? И обувшись в эту обувь, куда он идет? 잔치, 아버지가 준비한 잔치를 향해서 걸어가는 거예요. Он идет на пир, который приготовил для него отец. 살찐 송아지를 끌어다가 잡으라 우리가 먹고 즐기자. И отец говорит, приведите откормленного теленка и закалите его, и будем пить, веселиться. 우리 성경에서는 정확하게 안 드러나는데 И в нашей Библии четко не сказано. 그냥 살찐 송아지 우리는 이렇게 돼 있거든요. У нас просто сказано, что откормленного теленка, 원어 성경은 이렇게 돼 있어요. а в подлиннике сказано, 그 살찐 송아지를 잡아. он говорит, того откормленного теленка приведите. 아들이 돌아오면 잡을 송아지를 이미 아버지는 딱 정해놨어요. Это означает, что отец уже подготовил теленка заранее того, которого заколет, когда сын вернется. 아들이 돌아올 것을 알고서 아버지가 미리 준비한 송아지입니다. И зная заранее, предвидя заранее, что сын вернется, отец уже подготовил этого теленка. 좋은 옷을 입고 И одев лучшие одежды, 손에 가락지를 끼우고 одев перстень на руку его, 발에 신발을 신기고 и обувь на ноги, 이제 아들로서 и признав его сыном, 둘째 아들이 아버지의 잔치에 들어갔습니다. и сын, второй сын, вошел на пир, приготовленный 하나님은 отцом. 이처럼 하나님은 죄인이 회개하고 돌아오기를 기대합니다. И Бог точно так же ожидает, чтобы грешник покаялся и обратился к Нему. 그때 누릴 기쁨을 다 준비하고 있어요. И Он подготовил все для того, чтобы радостный пир открыть. 이 내 아들은 죽었다가 다시 살아났으며 И Он говорит, сей сын был мертв и ожил. 내가 잃었다가 다시 얻었노라. То есть был потерян и нашелся. 아버지의 기쁨이 아주 가장 극대화돼 가지고 있죠. И радость отца была очень огромной. 하나님을 떠난 자는 죽은 자입니다. Тот, кто покинул Бога, он мертвый. 하나님께 돌아온 자는 산 자입니다. А тот, кто вернулся к Богу, он оживший. 다음 주에 제가 좀 더 자세하게 설명하겠습니다만은 Следующее воскресенье я более подробно об этом скажу. 이 본문에서 정말로 하나님이 말씀하고 싶은 게 뭐예요? О чем же Бог хочет сказать через этот контекст? 다음 주 설교의 제목입니다. Это тема следующей проповеди, следующего 아버지의 воскресенья. 기쁨이에요. 아버지의 Это 기쁨. радость Отца. 탕자가 관점이에요. 탕자를 통해서 아버지가 얼마나 기뻐하는가를 지금 얘기하고 있는 거예요. То есть через этого блудного сына, как будет радоваться Отец. 그래서 둘째 아들 이야기 속에서 И поэтому в рассказе о втором сыне 우리는 참된 회개와 구원이 무엇인지 알 수가 있어요. мы можем узнать, что же является настоящим покаянием. 자, 잔치할 때 24절에 보면은 И 본문 24절에 в 보면 24 стихе 저희가 즐거워하더라. сказано, и начали веселиться. 집 나간 아들이 돌아오자 아버지의 기쁨이 가장 컸습니다. Когда блудный сын вернулся, радость отца была очень велика. 사람들도 함께 즐거워했습니다. И люди вместе с ним радовались. 개인의 삶 속에서 В личной жизни, 교회 가운데서 в церкви, 이런 즐거움이 그쳤다면 если такое веселье пропало, 이러한 잔치가 열리지 않는다면 если нет такого пира, 우리 그리스도인들은 어떤 즐거움으로 이 세상에 в 살아갈까요? таком случае, какой же радостью христиане будут жить в этом мире? 생각해 보십시오. Подумайте. 여러분 그리스도인으로서 개인의 삶 속에서 즐거우십니까? Вы, будучи христианами в этом мире, вы лично радуетесь? Есть в вашей 아니면 이 жизни? 교회 가운데서 여러분 즐거우십니까? Или же в этой церкви вам радостно? 아버지의 기쁨이 있습니까? Есть ли радость Отца? 스스로 답을 해볼 문제예요. Это вопрос, на который вы сами должны ответить. 우리는 과연 즐거운가? Нам радостно? 과연 이러한 아버지의 잔치가 있는가? И есть ли у нас тоже такой же пир, который 이 приготовил 내 Отец? 아들은 죽었다가 살았다.
сей сын был мертв и ожил. 아버지는 무척 기뻐하고 있습니까? Отец очень радуется. 내가 이 아들은 잃었다가 다시 얻었다. Он был утрачен и нашелся. 아버지는 너무너무 기뻐합니다. Отец очень-очень радуется. 우리가 이 땅에 존재하는 이유가 무엇입니까? Какова причина того, что мы живем в этом мире? 참된 회개와 구원에 이르렀다면 Если мы действительно покаялись по-настоящему и достигли 이 спасения, 아버지의 기쁨에 함께 참여하는 권리를 가졌는데 то мы имеем право участвовать в этой радости Отца. 내 개인의 삶 속에서 이와 같은 즐거움이 있습니까? В нашей личной жизни есть такая радость. 혹은 이 교회 가운데 과연 우리는 그런 즐거움의 잔치가 있느냐 그 말이에요. Или же в этой церкви есть ли пир такой радости? 그런 기쁨이 있을 때 진정하게 하나님의 기쁨이 되는 거예요. И когда у нас есть такое веселье, тогда и это становится настоящим весельем Божьим. 부족한 것들이 있다면 바로 잡아야 됩니다. Если есть что-то недостойное, мы должны все это поставить в правильное русло. 잘못된 방향과 잘못된 길에 서 있으면 돌이켜야 되는 겁니다. А если мы идем не тем путем и стоим не на том пути, то должны обратиться, 이 아버지의 잔치가 우리 손에 맡겨져 있습니다. потому что пир Божий в наших руках. 우리는 날마다 이와 같은 잔치 속에 있어야 마땅한데 И мы должны находиться каждый день вот в таком радостном пире. 개인이 교회가 그렇지 못하다면 Но если мы лично, церковь, не может этого достигнуть, 그리고 이 잔치에 참여할 마음이 없다면 но если у нас нет желания участвовать в таком пире, 병든 거잖아요. то значит мы заболели. 그래서 하나님 앞에서 질문해 보세요 И 스스로에게. поэтому сами себе пред Богом задайте вопрос. 저는 저와 여러분에게 질문합니다. А я задаю этот вопрос себе и вам. 여러분은 즐거우세요? Вам радостно? 즐거우세요? Вам радостно? 네, 기도하겠습니다. Помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя, 우리를 죄에서 구원하시고 십자가의 보혈로 구속해 주시는 애 감사합니다. благодарим Тебя, Боже, за спасение наше на кресте, за то, что Ты драгоценной кровью, пролитой на кресте, омыл, очистил нас. 구속에 합당한 삶을 살아가도록 날마다 말씀으로 일깨워 주시옵소서. Словом Своим, Боже, помоги нам бодрствовать, чтобы мы всегда могли жить достойно того спасения, которое Ты нам даровал. 그리스도인으로서 개인의 삶과 교회 가운데 주님의 기쁨이 넘쳐나도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение свое излей, Боже, чтобы в личной нашей жизни и в церкви веселье Твое, радость Твоя преисполнялась. 부족한 것은 채워 주시고 잘못된 방향에서 돌이키도록 인도하여 주시옵소서. Все, чего не достает, Боже, дай нам, восполни, и от неправильного пути, Боже, поверни нас на правильный путь. 순전한 마음으로 우리를 구속하신 주 예수 그리스도를 따라가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. С чистым сердцем помоги, Боже, нам следовать за Спасителем нашим Иисусом Христом. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. Аминь.